Так, ребята, всем доброго на ДТП. К счастью, у данных Хмельницкого. У меня здесь столкнулись два транспортных средства. Это автомобиль, Вольво и мотоцикл. Мотоцикл двигался со стороны Майдана. Вот пилот говорят, после ДТП скрыл с места. Работает на месте полиция сейчас. К счастью, обошлось без тяжелых травм, однако оба транспортных средства серьезно повреждены. Вы видите, что байк валяется, потекли технические жидкости и передок поврежден у автомобиля Volvo. На месте работает полиция. Опергруппа не знаю, будет ли выезжать или нет, потому что ключи забрали вот этого мотоцикла. Поехали тоже наши клиенты. Вот так вот, друзья, не гоняйте, пожалуйста, потому что могут быть серьезные последствия. Не превышайте скорость, не те Если вдруг мотоциклист, колесный участник движения в беде, пожалуйста, сразу вызывайте мотохелп, чтобы можно было помочь человеку. Запишите номер мотохелпа, номер не помню, сайт motohelp.ua. Заходите, пожалуйста, с вами работает команда ДТП Киев, Владислав Антонов. Мы находимся, напомню, на ДТП в Киеве, на Лесе, вернее, в Богдана Атминского, перекресток с Крещатиком. Здесь столкнулись мо мотоцикл и автомобиль. Мотоциклист сбежал. Присылайте материалы, пожалуйста, друзья, помогайте репостами, комментариями, лайками. Приглашаю вас в наш чат ДТП Киев в Телеграме, он открытый. И, конечно же, приглашайте друзей в Инстаграм и на наш канал в Фейсбуке. Всем удачи, друзья. Удачного безаварийного дня. До связи.